Всем здорово. В общем, сегодня буду разбирать бензопилу Дружба. Будем смотреть, что с ней. Погнали. Ну нахер. В общем, на сегодня все. Разобрал я полностью пилу. В общем, проблема вроде бы конденсатора. Надо конденсатор поменять. Ну, в общем, такой будет проект. Восстановление, реанимация бензопилы Дружба 4 1984 года. В общем, если понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить следующую серию. Серии будут выходить, как только у меня будет время. Так что, чем больше наставите лайков, чем быстрее выйдет видео. Всем спасибо, пока. Давай по новой, Миша, все хуйня.